Привет, я Катя, и мне 20 лет, и я самый счастливый человек на Земле, потому что мы с парнем купили новый холодильник. Вы не представляете, как мы мечтали, как мы ждали этой покупки, и мы ее наконец дождались. Мы все убрали, все продукты вытащили со старого холодильника, все освободили, я все помыла, протерла. Ваня холодильник весь проверял. Он его установил, холодильник на колесиках, поэтому очень хорошо встал. Идеально просто. Цвет самый идеальный. Все внутри кайфовое, просто пушка. У меня теперь своя будет крутая морозилка. Тут я уже забила, естественно, свой холодильник. И тут я устроила фотосессию.